Всем привет, вы на канале Данил Денис. Сегодня покажу, как сделать вот такой самолетик. Нам понадобятся детали вот такие. Для начала мы берем вот такую штуку и ставим вот таких две детальки. Потом берем вот эту штуку, прикрепляем к нему вот эту. Потом берем и вот этой штуку присоединяем, скрепляем две. Потом вот эту и на нее ставим сиденье. Что мы делаем далее? Потом мы берем вот эту штуку и на нее крепим вот такие две соединенных. Крепим их вот от 3 сторон. Потом далее берем вот такую штуку и крепим вот так. Потом берем вот эти две детали и крепим их по бокам. Потом берем и вот это соединяем вот так. Не вот так, а вот так. Потом крылья устанавливаем вот на эти штуки. Далее. Потом берем вот эти штуки и скрепляем вот так. Потом берем вот это. Вот. И вставим их вот так. От вертолета эти детали. Да, от вертолета. Кстати, у нас оператор Денис Лямин. Да. Мы братья. Вот у нас такой самолетик. В следующем видео я покажу, как сделать трактор.